Комиссаровского отдела полиции по горячим следам был задержан злоумышленник, который на улице генерала Бочарова незаконно завладел автомобилем ВАЗ-21013. Им оказался ранее судимый Одесси 1989 года рождения. В ходе следствия также была установлена причастность подозреваемого к подозреваемому краже из магазина одежды, который находится по адресу Проспект Добровольства. В настоящее время задержанного сообщено о подозрении в совершении правонарушений предусмотренных статьями 185-289 Уголовного кодекса Украины. В качестве меры пресечения ему было избрано содержание под стражей. До следствие ведется. Боровский хрон уже слышал.